Приятно, конечно, что столько игр за одну команду сыграть, тем более за Днепр. Только положительные эмоции. Хотелось бы еще столько же сыграть, можно и больше. Короче, что забили два гола. Второй тайм чуть не так начали. Опять же забили, опять то есть начали контролировать. Я считаю, заслуженно победили, могли и больше. Но первый раз четыре гола на новом стадионе забили. Шикарный пас, считаю, человек, он мастер, я думаю, передачи, это все знают. Как бы он не один год уже выступает на отличном уровне. Я считаю, что он очень сильно прогрессирует дальше. Мастер как бы передачи, помню, что подключился вперед а и, как бы в и в подкаты в касании перевел в дальний угол Эмоции было столько, что чуть в не упал от радости. Просто даже не понял, что произошло. До последнего момента, пока уже лежа не увидел, что мяч был в воротах. Я в Днепре, можно сказать, обрел. Как, как бы свое имя, какое-то свое я, выступая в чемпионате Украины, может быть, как-то какое то мало заставило себя говорить. Но... Не Днепр для меня значит, как может сказать, первая команда в карьере, в которой чуть-чуть как бы, заявить о себе. Но пока они будут за этим, за, ну, этом зацикливаться, и это как бы Одно есть, как бы, что предстояло как ну, достичь. Но это пока еще только самое мало. Я на это, по крайней мере, надеюсь. Себя, говорит, давно не могли забить, имея столько много моментов. Не могли забить, а здесь прям как будто прорвало. Имея моменты, не забивая это, что показали отличный футбол, порадовали и бои, и болельщиков. Тем более, в такой праздник, когда у нас всякое хорошее настроение. Все равно, в такой день мы должны были выиграть. Ну, в первую очередь, я хочу... Поздравить всех с праздником, великим праздником. В город поздравить, всех людей, днепропетровцев. Хочу поблагодарить болельщиков наших, которые хорошо поддерживали, можно сказать, с двойной победой. Пожелать всего самого лучшего и так держать, можно сказать. Ну а всем ветеранам нашим крепкого здоровья. И огромное спасибо. Что касается матча, ну у нас, в общем-то, все получилось, то, что мы планировали, в общем-то благодаря, мое мнение, улучшению газона, потому что уже была скорость, уже э, быстрая игра. Ну и, в общем-то, результат закономерен, в общем-то, полное преимущество, которое у нас было, мы его реализовали. Команда побежала, у команды Прибавилась уверенность в своих силах, появилась коллективная скорость. Это то, что, в принципе, мы знаем, что это было уже на сборах, но почему-то исчезло с началом чемпионата. И очень рад за ребят. И сборники сегодня проявили себя неплохо. И вся команда выглядит как монолитный коллектив. Поэтому не случайно, что... І забили, на чотири голи. Я думаю, що останні ігри будуть для команди успішними. тоже. Я хочу кожного разу. Але я думаю, більше фартова моя дружина. Бо як я тільки її беру з собою на футбол, то зразу виграємо. Вона сьогодні на одну хвилинку вийшла з стадіону, і ми в цей момент отримали в свої ворота. То я думаю, що я заборонив просто далі виходити з стадіону і сказав, що раз вийдеш, вже більше додому може не приходити. Сьогодні дуже класна гра була. Сьогодні була гра командна. Пас грали, передавали млячі. Як тільки почали трошки метушні робити, зразу вона поплила гра, а потім, як тільки знову взялися за гру, знову почали грати командно. Ви побачили результат. Но до останніх хвилини всі були в напрузі. Я рахую, ще можна було три м'ячі точно закачати. Ну, подивимося, це життя. Ще є куди рухатися. Але стадіон класний, команда класна, гра сьогодні вийшла, просто чудово. Заждались. чесно кажучи, заждались. З таким составом і так довго йшли. Ну, знаете, как русские быстро застр... запрягают. В данном случае, может быть, и сегодняшний счет. Я прочитал все прогнозы, которые были. 1-0. Выше никто не ставил. Но, слава богу, никто не поставил на поражение Днепра. Сегодня был наш праздник, День Победы. Он был э, победой для города, победой был для команды. И сегодня психологической команде это очень нужно. Команда на подъеме, и нужно двигаться вперед. Поэтому э, сегодня... Я думаю, что мы где-то на половине возможностей команды увидели игру. Лучшие времена у нас еще впереди.